Здравствуйте, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Президент Петр Порошенко готов сделать предложение прекращения огня. Единственное условие – террористы обязаны сложить оружие. Мирный план главы государства включает амнистию, кроме лиц, причастных к убийствам. Об этом заявила уполномоченный президента по мирному урегулированию конфликта в Донецкой и Луганской областях Ирина Геращенко. Петр Порошенко готов вести переговоры с авторитетными людьми на Востоке, которые смогут взять на себя ответственность за стабилизацию ситуации, подчеркнула Ирина Геращенко. Основные пункты мирного плана президент Украины вчера обсудил с канцлером Германии в телефонном разговоре. Ангела Меркель поддержала шаги по стабилизации ситуации на востоке нашей страны. Совет Безопасности ООН призвал к тщательному расследованию гибели журналистов в Украине. Члены Совбеза ООН выразили соболезнования семьям всех работников средств массовой информации, погибших во время освещения кризиса на востоке Украины. Напомним, что вчера при минометном обстреле под Луганском погибли два корреспондента российской телекомпании. Игорь Корнелюк и Антон Волошин. А 25 мая погиб итальянский журналист вместе с переводчиком. Тщательно расследовать обстоятельства гибели российских журналистов по просьбе ОБСЕ распорядился президент Украины Петр Порошенко. Город Снежно в Донецкой области превращается в крепость. Боевики увеличивают количество тяжелого вооружения, перекидываемого из России. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук на своей странице в соцсети. Зафиксирован резкий рост числа боевиков по ГТ Ямполь Донецкой области. Кроме того, в Луганске и в Красноармейском районе Донецкой области у боевиков появились системы ГРАД, отмечает Дмитрий Тымчук. События в Украине – самый большой вызов безопасности Европы со времен Балканской войны, подчеркнула представитель Госдепартамента США по вопросам Европы и Азии Виктория Нуланд. По ее словам, впервые за много лет страны-члены НАТО, особенно в Восточной Европе, вынуждены увеличивать расходы на оборону и наращивать военные мощности. При этом Соединенные Штаты помогут Украине укрепить вооруженные силы. В первую очередь будут тренировать силовиков. Первый шаг уже сделан. В Украину прибыл американский генерал, который Оценит ситуацию и решит, какие подразделения и как тренировать. 27 июня Украина и Евросоюз подпишут экономическую часть соглашения в Ассоциации зоне свободной торговли. Об этом во время встречи в торгово-промышленной палате заявил глава представительства ЕС в Украине Ян Тамбинский. Он считает, что это хорошая возможность для украинского бизнеса выйти на новые рынки. Продолжит тему Елена Деркач. 27 июня вместе с Украиной соглашение об ассоциации с ЕС подпишут Молдавия и Грузия. Глава представительства Евросоюза в Украине Ян Тамбинский считает, сам этот факт улучшит инвестиционную привлекательность стран. В свою очередь ЕС продолжает поддерживать Украину материально. В частности, Киев было выделено 500 миллионов евро макрофинансовой помощи. Ян Тамбинский надеется, что Украина воспользуется открывшимися возможностями европейского партнерства. И сейчас важно наработать инструмент которые помогут воспользоваться ими в полной мере. Речь идет не только о подписании, это идет имплементация. Нам нужно, чтобы это был действительный процесс, и чем быстрее мы будем имплементировать, тем лучше, чтобы точно быть уверенными, каким путем мы идем и какие перспективы на будущие годы, как для украинского хозяйства, украинского общества, так и для европейского бизнеса. Украинские компании, которые уже вышли на европейский рынок, готовы делиться опытом. К диалогу открыты и бизнесмены, и ассоциации, рассказывает президент торгово-промышленной палаты Геннадий Чижиков. Он уверен, первоочередная задача – создать качественные товары и услуги европейского уровня у себя в Украине, а потом уже нацеливаться на ЕС работа на европейском рынке это как знаете это поставить высокую задачу высокую цель сделать свое, изменить свое предприятие поменять менеджмент с точки зрения сделать его современным отвечающим на вызовы современного современности свою продукцию повышать ее повышать ее конкурентоспособность эксперты уверены если украинская продукция будет пользоваться спросом в Европе то и другие рынки откроют для нас двери по предварительным подсчетам реализовать план усовершенствования отечественной продукции планируют за полтора-два года. Елена Деркач, Андрей Коваль, БТБ Картофель с украинских полей безопасен. Наши специалисты проверили партии, которая забраковала Россия. Никаких вредных организмов там не обнаружено. Сейчас украинская госветвитослужба ведет переговоры с северными соседями. Напомним, с понедельника Россия не импортирует картофель из Украины. Причиной этом называют золотистую картофельную нематоду. Ее якобы обнаружили в трех партиях. В прошлом году в РФ из Украины поставили всего 8-10 тысяч тонн картофеля. Наши аграрии за сезон более 20 миллионов. Запрещены со вчерашнего дня поставки на территорию Российской Федерации картофеля. Что касается другой продукции, молочной, мясной, работы других заводов, то сегодня они работают в том же режиме, в котором они работали последние 3-4 недели. Ну и на этом у меня пока все. До встречи.